Желаю, чтобы во время Нового года все проводили Новый год с семьей, с друзьями, смотрели салют, ходили, гуляли, запускали хлопушки. В общем, чтобы всем было весело. Я хочу поздравить всех с наступающим Новым годом 2018. Чтобы было мирное небо у нас над головой. Чтобы всем было очень хорошо и радостно в этот день. Что мы вступаем снова в Новый год. Была хорошая погода, было прекрасно. Всех родственников, всех знакомых, всех, кто меня знает. Желаю всем бирчанам, чтобы этот год стал самым лучшим. Хочу поздравить с Новым годом своих самых близких мне людей. Это мою доченьку Иринку, зятя Радика и моих внуков Алешу, Юлю, правнука Богданчика маленького. Богданчик, я тебя поздравляю с Новым годом. Здоровье самое главное, чтобы у всех было. Ну и еще, чтобы Новый год принес много-много счастья и удачи. Братья и сестры, поздравляю вас с наступающим Новым годом и с Рождеством Христовым. Да любите друг друга. Храни вас Господь.